Сейчас я расскажу и покажу, как применить эффект ко всей звуковой дорожке, чтобы не нажимать по отдельности на каждый записанный вами промежуток. То есть, например, вы нажимаете на записанный промежуток, нажимаете эффект, выбрать там вот этот плагин, окей, там выбираете свой пресет, окей. И так по каждому, чтобы это не делать, я вам сейчас покажу очень простое действие. В свое время я не мог найти вообще и сам разобрался, и поэтому сейчас хочу помочь вам, кто ищет решение. Вот, что вам надо сделать для начала? Для начала вам нужно выбрать аудиодорожку, на которую хотите записаться. То есть нажимаем сначала левой кнопкой мыши на нее, то есть вот так вот. Левой, вот эта аудиодорожка видно. Потом нажимаем Arm Form Record. То есть вот она отключена у меня. Вот она включается. Все, мы выбрали ее. Следующее действие. Что нам надо сделать? Нажимаем на троеточие, нажимаем Track FX. Все. Теперь здесь выбираем все свои плагины, которые вы хотите, эффекты. То есть вот. Главное, чтобы они были у вас в Sony. Нажимаем Add. Окей. Все. Вот. У нас этот плагин ставился. Звуковой эффект. Также вот создаете свои пресеты. Нажимаете. Все. Все супер. Все работает. Вот. Сейчас я уменьшу, чтобы показать, что это по всей аудиодорожке работает, да? Вот, допустим. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Вот, то есть. Все работает, все круто. Раз, два, три, четыре, пять. Также могу вот сейчас раз, так, допустим, вот что-то выкрутить, чтобы показать разницу до заката. Раз, два, три, четыре, пять. Вот, то есть по всей дорожке. 3, 4, 5. На планете есть жидкость для стекол, или вы обалдеете и начнете поклоняться нам? 2, 3, 4, 5. Лучше бы убраться отсюда до заката. Вот это выбранное, то есть у меня отдельно, я до этого просто сделал отдельно, чтобы показать, то есть, а вот это уже записанное, то есть это все, это работает. Окей, если я вот просто отключу, допустим, оно применяться будет по всей. Чачес, на вашей планете есть жидкость для стекол? Вот, то есть, все круто. Чачес. Так что, ну как-то так, надеюсь, я помог. Всем спасибо, всем пока, еще увидимся.